Добро пожаловать на мой канал по-русски издалека. А откуда издалека? Вот, вы видите, с пляжа. Сегодня я решил записать для вас видео, где я буду отвечать на ваши вопросы, которые вы задали мне. И я решил, почему бы не сделать это на пляже? Но, может быть, это была плохая идея, очень шумно, я извиняюсь. Но я буду говорить громко и надеюсь, это поможет. Ну что, готовы? Поехали! Первый вопрос. Почему ты живешь во Вьетнаме и какая твоя любимая страна? Это очень долгий ответ на этот вопрос, но почему я живу во Вьетнаме? Потому что так сложилась жизнь. Я не планировал жить во Вьетнаме, но сейчас у меня есть жена, которая вьетнамка, и у меня много кошек и собак, и мы все живем здесь. Но мы планируем переехать в Россию через пару лет. И какая моя любимая страна? Это очень трудный вопрос. Я думаю, что я еще не нашел любимую страну. Я буду путешествовать по всему миру, и потом, может быть, лет через 30 я смогу ответить на этот вопрос. Привет, Сергей, ты тоже говоришь по-немецки? Ja, ich auch spreche Deutsch, aber mein Deutsch ist nicht so gut. Ich kann verstehe fast alles, aber ich mache sehr, sehr viel грамматические Fehler. Да, это был мой немецкий. Привет, Сергей. Я не понимаю, что означает изменение в конце русских слов. У каждого русского слова есть окончание. И это окончание может изменяться в зависимости от падежа, в зависимости от спряжения, если это глагол. И оно может изменяться по числам, то есть множественное, единственное, и по родам, то есть это мужской или женский род. Это правда, что в России все женщины всегда очень красиво одеваются и наряжаются и красятся, даже когда они выносят мусор. Я не знаю, я давно уже не живу в России, но насколько я помню, это да. Это правда, русские женщины всегда любят красиво одеваться, даже когда они идут за хлебом. Такая культура. Что для тебя значит любовь? Это очень трудный вопрос, но я постараюсь ответить. Для меня любовь – это то, о том… Я думаю… Любовь строится на 3 вещах. Это близости, да, или интимности. Это доверие. И это ответственность. Так, 4 вещи. И страсть. То есть, если есть 4 эти вещи, доверие, близость, ответственность и страсть, то можно сказать, что вы любите человека. Но это любовь романтическая. И, конечно, любовь к родителям, я думаю, это все 3 вещи: доверие, близость и ответственность, только без страсти. Это мое понимание этого вопроса. Что ты ценишь больше всего в жизни? Больше всего в жизни я ценю доброту. Я считаю, что доброта спасет мир. То есть, если человек добрый, даже если он не образованный, то, я думаю, это очень важно. Есть ли какой-нибудь язык, который тебе не нравится? Я не знаю. Я думаю, что мне нравятся все языки. Но когда я приехал во Вьетнам, мне не нравился вьетнамский. Но сейчас я думаю, что я научился любить его. Какая твоя любимая тема для чтения? Обычно я люблю читать романы. Мне нравится фэнтези, мне нравится sci-fi. Но иногда я люблю читать и non-fiction, то есть какие-то интересные книги по психологии. Но вы знаете, с современным темпом жизни у меня просто нет времени читать.
Я слушаю подкасты, я смотрю видео, но вот чтобы сесть и почитать книжку, просто нет времени. Тебе случайно не нравится читать философию? Я думаю, философия это очень интересно, но я не читаю. И, как сказать, я думаю, когда ты читаешь русских классиков, как Толстой, то там очень много философии. Поэтому, да, в какой-то степени мне нравится философия. Так, здесь один человек задал мне очень много вопросов. Я постараюсь ответить на них в режиме нон-стоп за 1 минуту. Сейчас засеку. 1, 2, 3, поехали. Сергей, когда ты переехал во Вьетнам? Я переехал во Вьетнам 8 лет назад. Почему ты переехал? Потому что я путешествовал, и у меня закончились деньги, и я решил здесь остаться. У тебя есть еще семья в России? Да, конечно, у меня есть семья. У тебя есть сестры и братья? У меня есть сестра одна, Аня. Привет, Аня. Она помогает делать транскрипты к этому видео. Так, ты скучаешь по России? Да, я скучаю. По семье, по друзьям и по природе. Это точно. Что ты больше всего любишь в России? Людей, моих близких. Я думаю, что открытость людей и способность говорить напрямую. И мне нравится погода. Я люблю холод, снег. У меня 5 секунд. Ты все еще иногда ездишь в Россию? Да, я был последний раз в России 2 года назад, но из-за пандемии давно уже не был. Вот, ну, я думаю, что это все, что я успел ответить на этот блиц. Что ты обычно ешь на завтрак? Или чем ты обычно завтракаешь? Мой завтрак очень стандартный. Обычно я ем кашу овсяную с бананами и арахисовым маслом. Либо я ем смузи. Но в последнее время, сейчас зима, и обычно я ем кашу, потому что она согревает. И раньше, когда у меня была сковородка, я мог готовить блины. Но сейчас моя сковородка уже старая, и я не могу готовить блины. Очень жаль. Какова была твоя мотивация, чтобы начать здесь канал на YouTube? Потому что мне хотелось делать то, что мне нравится. И я люблю делать видео, и я люблю рассказывать истории, и я люблю учить людей языку. Все вместе. Бум! Канал на YouTube. На каких языках ты говоришь? Это сложный вопрос, но, естественно, я говорю на английском и на русском. Я немного говорю по-немецки, вы слышали, немного по-вьетнамски. Раньше я учил китайский и испанский, и я мог говорить немножко по-китайски и по-испански, но сейчас я уже все забыл. Сейчас я изучаю шведский, я изучал еще чешский, но я перестал изучать. В общем, я недополиглот, так сказать. Какой язык для тебя легкий, какой сложный? Легкий, я думаю, чешский, довольно легкий. Сложный, вьетнамский, самый сложный, из-за тонов. И очень трудно понимать людей. Какое у тебя любимое животное? Мне нравятся все животные, но я не знаю. Наверное, то животное, с которым мне комфортнее жить, это собака. Мой талисман – это петух, потому что я родился в год петуха. Какая твоя любимая сказка? Я не знаю. Это трудный вопрос, сейчас не могу ответить. Наверное, Гарри Поттер – моя любимая сказка. Какая твоя самая любимая русская песня? Их много, зависит от жанра. Но, например, мне нравится песня ДДТ, называется «Метель». Послушайте, очень красивая песня. Когда у тебя день рождения? Мой день рождения 22 февраля 1993 года. Как выговаривать букву «Р»? Тут такой интересный вопрос. Как русские относятся к своим собственным грамматическим правилам? Ну как относятся? Мы их не любим. Когда мы изучаем грамматику для русских в школе,
мы всегда страдаем, потому что мы не понимаем, зачем все это изучать. Мы и так говорим по-русски. Но, конечно, падежи для нас это не проблема, потому что мы спокойно можем о них говорить. Но там есть много других правил, которые просто ужасные. Это страдание не только для вас, но и для нас. Что, на твой взгляд, самое трудное в русском языке, и есть ли советы, как это преодолеть? Я думаю, самое трудное для иностранцев – это переходные, непереходные глаголы. Да, потому что это трудно понять, что для каждого глагола есть две формы. И единственный способ это преодолеть без страданий – это просто много читать. Читать, знакомиться с глаголами и слушать аудио, и со временем просто через comprehensible input это запомнится. Я считаю, это самый лучший способ. Где ты познакомился со своей женой? С моей женой мы познакомились в Ханое, в столице Вьетнама. Дело в том, что я был ее клиентом. Ее семья владеет небольшим рестораном веганской еды. И однажды я пришел покушать туда, и она как раз раздавала еду. Вот. И я заказал еду, мы с ней поговорили, и так все началось. Почему ты решил стать учителем языка, и что в твоей работе самый любимый аспект? Изначально я не планировал стать учителем языка. Когда я был в школе, я думал, что я никогда не буду учителем, потому что у меня были всегда проблемы с грамматикой, с русским языком. Английский мне легко давался, но, опять же, грамматика была очень трудная вещь. И до сих пор я делаю ошибки и в русском, и в английском, но я понял, что для того, чтобы знать язык, тебе не надо быть мастером грамматики. Тебе надо просто чувствовать язык, слушать язык, читать язык, говорить на нем. И это намного важнее, чем всегда говорить без ошибок. И потом, когда я приехал во Вьетнам, я решил попробовать себя учителем языка, английского тогда, и у меня получилось. А потом я подумал, а почему бы мне не преподавать русский? И да, я решил преподавать русский, и я нашел первого ученика в интернете. Это был Адам, который собирался ехать в Россию, и я помог ему с русским. И так все началось. Ну что, друзья, я думаю, что этого хватит на сегодня. Спасибо вам за то, что вы меня поддерживаете. Нас уже 3000! Это просто с ума сойти. Я не верю в это. И я так благодарен каждому из вас, кто оставляет эти классные комментарии, кто поддерживает меня. И это очень классно. И спасибо моим патронам, которые также меня поддерживают. Это мне просто очень и очень приятно. И да, я желаю вам отличного дня. И если у вас будут другие вопросы, то, может быть, когда у меня будет 10 000 подписчиков, тогда я сделаю следующее видео. Может быть, нет. Посмотрим. В любом случае, желаю вам отличного дня. Учите русский. И до скорого. Пока-пока.